мышцами, спазмами. Мне можно жить зажатыми сосудами? С этим мне можно жить, она но мне нельзя прогревать эти мышцы, чтобы они расслабились. Мне нельзя растягивать позвоночник, чтобы расслаб... освободить нервы. Мне нельзя освобождать вот эти зажатые сосуды. Мне нельзя все это прогревать. Но при этом доктор не живет в моем теле. Виновечива мебель. Виновечива я, что виновечива я. Вин не спит в ночи, когда в него терпнуть руки, когда болят ноги, когда кулина. Винц его не виноват. Вин только может мне сказать что вам нельзя, никаких из процедур. Але получается, что мне нельзя процедуры физические, без процедуры мне нельзя прогревать, мне нельзя растягивать, мне нельзя работать со своим позвоночником, а можно только слухать лекаря, который мне говорит, что мне можно только операция, а после операции он жить в моем хворому теле. Відповідайте на эти вопросы сами себе и мне заодно. Понимаете? И тому, звичайно, что если есть прилад, который может делать вытяжение по хребта безопасным методом, я не вешу всем телом на перекладине, потому что я толстенькая и мне тяжело. Ну, не тоже толстенькая, ну такая собі, обычно зиночка. И мне просто чашку выси на турнику. Я не ход... ну, я як... сколько стоит процедура, чтобы робити в в бассейне. Сколько стоит массажисты регулярно, если заниматься массажем регулярно. Сколько это се гроші? И это вролблять 10 дней, а на 11 день. А каждый день, что я сама делаю для того, чтобы у меня не сползали позвонки, чтобы они не зажимали диски, чтобы они не зажимали нервы, что я сама для этого делаю? Что я делаю для того, чтобы у меня не были спазмы мышцы, чтобы у меня не нарушалось кровообращение? чтобы у меня было хорошее питание дисков, которым и так и там сосудов-то особых нету, чтобы питание, они там через мышцы питаются. Что я сама для этого делаю, что я делаю для этого каждый день? И поэтому, конечно, обратить внимание на инструмент, который может в этом помочь. На инструмент, который поможет жить без боли. Каждый день жить без боли. Заболела спина, и ты каждый день можешь себе эту спину порихтовать, поставить на место позвонки. Причем безопасно. Вот, пожалуйста, легла на прожектор, и вот пошло вытяжение мышцы. Вот оно под весом тела, под весом моей головы. Вот у меня идет вытяжение позвоночника. в, в одном месте. Не весь хребет тягнеться на турніку, а тільки оце одне місце. І так я можу зробити витяжку всього хребта, просто лежачи на полу. Наприклад, якщо це цей портативний маленький апарат. Якщо це автоматичне, велике лікувальне ліжко СРГ, то я можу робити на ньому. У мене є таке ліжко, я лікуюся на ньому вже 20 років. 20 років щодня я свій хребет ремонтую, тому що щодня я хожу. Щодня я хожу вертикально. І у мене сам позвоночник, он дуже велика нагрузка на нього. Очень большая нагрузка на позвоночник. У меня голова, не знаю сколько килограмм, там 4-5, сколько давит все время на шейный отдел. Постоянно сидение в гаджетах, тоже идет давление на, на нервы, на мышцы, на все. И для того, чтобы все это поставить на место, каждый день я прохожу эту процедуру. Я ложусь на аппарат и делаю себе вытяжение шейного отдела за счет веса головы. У меня голова вытягивает мой шейный отдел своим весом. Только потому, что вот меня мышцы прогрел нефрит. Нефрит это лечебный камень на востоке. Нефрит ценится дороже золота. Это лечебный камень, я нефритом прогреваю свои мышцы, и мышцы разогреваются, и дальше переставляю прожектор весом головы, я делаю вытяжение мышц. Я растягиваю, чтобы вот эти нервы, которые идут в руке потом, и из-за этого у меня терпнуть руки по стену. Из-за того, что у меня идет тиск на шейный видел, у меня затискаются эти нервовые закинчения, у меня туда терпнуть руки.